Даже если вы не отмечаете такой праздник, как День всех влюбленных, это вовсе не повод забыть о признаниях в любви. И не обязательно это должно быть обращение к любимому человеку. Областной флешмоб, который назывался «Еще один повод, чтобы признаться в любви своему родному округу и региону», организовали молодогвардейцы из городов Щелково и Фрязино. Совместными силами они решили креативно поздравить родной край и всех его жителей с Днем Святого Валентина. Огромная надпись на снегу «Я люблю Подмосковье» появилась на поле у физкультурно-оздоровительного комплекса на Дальнем Воронке. Сегодня мы делаем сноу-арт. Он у нас приурочен к 14 февраля, так как праздник у нас в основном принято признаваться в любви как бы вторым половинкам, то мы решили признаться в любви нашему любимому Подмосковью и вот выразить это в формате такого замечательного сноу-арта. Мария Буржинская, Сергей Василевский, Александр Оржевский, Щелковское телевидение.